Всем привет! Немного необычно начинаю это видео с настольных игр. И первая игра — это «Путешествие Марко Поло». Игра, в которой мы отправляемся в путешествие вместе со знаменитым итальянским путешественником. И в этой игре игроки должны исследовать различные города, страны, собирать ресурсы, развивать свой торговый бизнес, чтобы по итогу заработать побольше денег и постараться победить. Каждый игрок начинает игру с небольшим капиталом и несколькими ресурсами. Игроки должны перемещаться по игровой карте, посещать города, торговать с местными жителями. И на самом деле это очень интересная и математическая игрушка, которая не должна обмануть вас своим внешним видом. На самом деле процесс довольно вдумчивый, и всегда, когда твой план срабатывает, или в те моменты, когда у тебя получается выйти из сложной ситуации благодаря продумыванию на несколько ходов вперед, ты получаешь огромное удовольствие от процесса. Colors de Paris. Вы просто посмотрите, какая красота. Это настольная игра, которая позволяет отправиться в Париж начала 20 века и почувствовать себя настоящим художником. Каждый игрок начинает игру с холстом и палитрой красок и постепенно в течение игры прокачивает все свои навыки. Он должен использовать свои ресурсы для того, чтобы создавать самые красивые, самые уникальные произведения искусства. Также можно посещать различные районы Парижа, крутя барабан, чтобы найти новых художников, получить доступ к новым краскам, цветам, кисточкам и прочее. Кроме того, игроки могут получать бонусные очки за создание картины, которая содержит определенные цвета или стили. И, конечно, очень приятным достоинством игры являются ее компоненты. Все такое красивое. Перед вами следующая настольная игра, она называется «Кухня». Это игрушка, которая позволяет игрокам соревноваться в приготовлении блюд и управлять своими ресторанами. Она очень проста в освоении, поэтому отлично подойдет для игры как с друзьями, так и с семьей. И лучшее в этой игре, пожалуй, это ее визуальное оформление, поэтому лучше не садиться за эту игру голодными. Последняя, хотя одна из моих любимых игр, это «Каркассон». Это классическая настольная игра, которая позволяет игрокам строить города, дороги, фермы, получать за это победные очки, и она супер проста в освоении, поэтому подойдет как для новичков, так и для опытных игроков. Важно то, что за счет огромного количества таликов с различными типами местности, каждая партия получается абсолютно уникальной и визуально не похожей ни на одну из предыдущих, и это позволяет ей быть крайне реиграбельной. У нас сегодня был мега ленивый выходной, суббота, мы играли весь день в настольные игры, которые вы сейчас смотрели, очень советуем, и заказали себе суши, будем смотреть фильм. Да, иногда дни проходят вот так вот, когда из дома ты выбираешься просто, чтобы сходить в магазин. Вот такие мы себе суши заказали, они очень вкусные, тут много рыбы. Единственное, что меня удивляет, вот здесь это васаби, он завернут в листик, у нас такого нету дома. Мы сейчас идем опять в Bubble чай, и у нас сейчас 35 градусов. Это прям очень-очень-очень тепло, как будто в парилке. Мы случайным образом наткнулись на секонд-хенд. Я очень хотела сходить посмотреть, как тут такое вот выглядит. Так, я не скажу, что для секонда тут дешево. Но если покопаться, что-то в принципе можно найти. Вот. Такие дела. Если интересно, Бункер Second Shop. Second-hand shop. Так, мы тут пришли попробовать мексиканскую еду. Здесь буррито, а там вот тако. Блин, выглядит, конечно, очень классно. Идем. Так, тако были божественные, сейчас буррито. Очень вкусные, они принесли очень вкусный острый соус. Извините за красоту вокруг. Всем привет! Мы сегодня вышли на прогулку. Смотрите, что мы нашли по пути. Как вам детская площадочка?
забрели вот на такую улицу аутлетов. Их тут очень много. Достаточно приятные цены. И много-много одежды. Прям большой выбор. Вот, я себе духи тут напшикала на руку. Понравились. Тут такая как арена. Может, что-то выступают, танцуют, поют. Не знаю. Смотрите, какие прикольные скульптуры из детских игрушек. Артуру понравилось. В общем, вот туда, вдаль, много улиц. Точнее, одна улица, много магазинов. Там тоже вдали все вот по этой улице в магазинах. Здорово. Так, сейчас на часах почти 7 вечера. Насколько город выглядит разным днем и ночью, и вечером, это, конечно, просто удивительно. Но он уже такой родной и такой красивый, такой атмосферный. В общем, мы кайфуем с Артуром. Так, мы дошли до скачек. У нас с Артуром мечта сходить и посмотреть на скачки. Я пока что не знаю, конечно, как туда точно попасть, но очень хотелось бы увидеть. И вообще мне бы очень хотелось, если честно, какую-нибудь прогулку на лошадях. Мне кажется, это первое видео, в котором у меня много вечерних прогулок. Там вот люди занимаются спортом. Нам очень понравилось гулять вечером, особенно взять с собой чашечку кофе и просто ходить, наслаждаться кварталами. Потому что, несмотря на то, что они чем-то и похожи, они очень-очень различаются одновременно. Мы пришли в ресторан кушать стейки. Вот так он называется. И в основном здесь сидят местные. Извините за внешний вид, но сначала принесли пирожки. Потом принесли вот сыр, колбасы. Там у Вовы стейк. Короче, идея такая. Платишь 4600 или 4800, и у тебя безлимит еды. Одна бутылка... Ты кому это рассказываешь? Ютубу. Один напиток. И всякий гарнир. Кто он такой? Салат. И всякое такое. Артур, ты его знаешь? Автограф Марадонны. Ты снимаешь? Это стейк, который тут кушал Марадона. И сейчас нам принесут уже мороженое, потому что мы уже не можем больше. Десертики. Посмотрите, какие мы нашли синнабончики. Сегодня суббота, 12 часов утра. И мне в голову резко пришла идея постричься коротко. Ну все, я постриглась. Я очень довольна, такая легкость. Мы вышли сейчас погулять и идем в парке. Кстати, тут огромное футбольное поле. Там люди играют в волейбол. Там еще мини-футбол, да? Короче, очень много разных игр. Так здорово, так солнечно. Пикники. Люди просто выходят в парке, расстилают одеяла и сидят, пьют матте, играют со своими собачками или с детьми. Это вообще, конечно, здорово. Приятно. У нас сегодня очень холодно. Ну как, не так, как обычно. И льет дождь. Но мы все равно идем гулять, потому что сегодня воскресенье, нужно немножко отдохнуть, понаслаждаться погодой, природой. И потом в новую неделю. Мы пришли вот в такое вот веганское кафе. Тут помимо кафе магазинчик, много сухофруктов, разных круп, продуктов замороженных и соусов. Обязательно придем что-нибудь взять. Посвящается любителям синнабонов. Очень вкусные. И, я бы сказала, более натуральные, менее сладкие. У нас сегодня суббота. Мы пришли на ярмарку.
Тут очень много вот таких вот палаточек. Потом пойдем по совету подписчика на фестиваль еды. Все буду показывать. Так, мы взяли бургер-шаурму. У меня вся рука выпачкалась уже. Всем привет! У нас сегодня бытовой день. Идем оплачивать квартиру, счета, вода на байке. Счета? Вот. И потом еще пойдем в магазин закупать еду на неделю. Итого наш закуп. Мы идем в кино на Марио. Вы, наверное, уже устали смотреть на мою говорящую голову. Но как вам моя причесочка? Мне очень нравится. Так, у нас до фильма 2 часа. Мы пришли в сам торговый центр на фудкорт, чтобы покушать, пообщаться, немножко подождать. И потом пойдем покупать попкорн и смотреть кино. Я очень люблю походы в кино. Это для меня такое прям особенное событие, такая романтика. Вот. Мы часто дома ходили в кино, и тут мы ходим на фильмы на английском языке, но с испанскими субтитрами. Мы дожидаемся кино, зашли вот в такой вот клуб игровой. Значит, там вот у нас есть штучка, где можно петь караоке. Тут всякие игры там на приставках, на компах. Вот там очень много компов. Кабинки для стримеров. Да, для стримеров. Короче, тут так прикольно, уютненько. Просто порция попкорна. Сегодня так солнечно и даже не холодно. Красивая осенняя Аргентина. Сейчас идем оцифровывать пленку с моего фотоаппарата, кадры которого вы уже видели. Но вот мы сейчас идем. Вот такое вот колоритное местечко. И Артурчик. У меня заживала пленку прямо, когда мы были на море, на океане, извините. Я вот переживаю, получится ли ее достать. И будут ли там вообще кадры. Если кому-то вдруг тоже нужно распечатать пленку, советую. Все хорошо, мою пленку достали. Наверное, для заядлых фотографов на камеру это привычная ситуация, которая может произойти. Я знаю, что такое может произойти, благо я была уже осведомлена. Вот, я взяла себе еще одну пленочку и взяла еще одну черно-белую. Так что будут новые кадры. Так, сейчас мы приехали за жестким диском мне, потому что у меня катастрофически не хватает памяти. И наконец-то у меня будет память, я перекину туда все видео и смогу вас чаще радовать. Все, мы купили переходник и переходник. Все, мы купили жесткий диск и сейчас пришли в Starbucks. Сижу вот в таком вот живописном месте. Всем привет! У нас сейчас максимально спокойные будни, потому что я приболела и сейчас нахожусь на больничном. Вот, но я решила, что хочу поговорить с вами на испанском. Один из моих подписчиков предложил мне в комментариях попробовать сказать какие-то фразы на испанском. Заранее хочу объяснить, что я не умею говорить по-испански. И в комментариях я отвечаю на испанском благодаря Google переводчику. Я могу заскринить фразу и перевести ее в Гугле. Вот, так я понимаю, что вы мне пишете, аргентинские подписчики. Вот, но сейчас попробую немножко поговорить с вами. Извините сразу заранее за акцент. Возможно, я неправильно буду выговаривать слова, но как бы попробовать надо. Hola a todos. No puedo hablar español. Mi nombre es Victoria. Gracias por tu actividad. Me encanta Argentina. Всем спасибо!
это мы пришли поесть пиццу. Как мило, такой аперитивчик. Что-то интересное. У нас тут еще специи стоят, добавить чуть что. И мы будем сейчас кушать. Сейчас зрители смотрят такие, ты же вроде сидел с другой стороны. Мне просто было холодно напротив двери. Оказывается, у этого кафе 2 зала. Вот мы были в том. Я не удивлюсь, если их вообще 3. Тут еще один. Мы приехали на край города, чтобы пойти на фильм. Это уже будет 2-й фильм за это видео. И вот мы приехали в такой торговый центр. Так, расскажи, что это за район, что это за торговый центр? По-моему, это Нунес, либо на границе с Нунес. А торговый центр Дот Байрес. Наверное, да, раз тут написано Дот. Как-то неожиданно камеру включила просто. Я не подготовился. Смотрите, какой он большой. Пойдем изучать. Блин, класс, тут такая площадка открытая. Наверное, можно кушать, сидеть. Да? Что там? Прикольно. Уютненько. Ждем нашего сеанса, а пока ждем, значит, тут сверху пролетел вертолет. Оказалось, что это вертолет такси. Я, например, не знала, что такое существует, но тут можно использовать вертолет такси, чтобы добраться до точки. Но, походу, нужно иметь ДНИ, но это не факт. И мы снова в кино, наконец-то. Дошли до Джона Уика. Или Вика. Ну, короче, вы поняли. 3 раза мы пытались попасть сюда. И, наконец-то, мы пришли. И пришли мы вот сюда, в такой кинотеатр «Атлас». Здравствуйте, это настоящая форель. Так, я впервые в жизни делаю икру. Этот цветочек — это баночка. Вот это вот условия приготовления. Хлоп очумелые ручки. Результат до холодильника. Сейчас поставлю в холодильник, потом покажу. Так, результат засолки тоже отправляется в холодильник. Вот сколько икры у нас получилось от одной рыбы. И сейчас мы будем ее тестить. Ну что? Ну, икра как Короче, ставим лайк. Так, сегодня из заготовки еще у нас курица по-французски. И вот там у меня еще под ней стоит батат. Вечер, а на улице так светло. Найские деревья красивые, зеленые. Мы пришли в кафе. Посмотрите, как мило нас обслужили. Заказали себе капучино, очень хотелось кофе. Принесли вот такую красоту, вот с такой вот вафелькой. Вот еще печеньки, водичка. Обожаю, когда приносят водичку в кофе. И сахар. И сахар. Мы пришли кушать самую вкусную картошку фри. И хочу поговорить с Артуром об особенностях в Аргентине. Наверное, 3 необычные и 3 прям приятные особенности. И я начну. Для меня 3 самых непривычных пункта — это широкие односторонние дороги. Мне прям непривычно их видеть. Зимой здесь лето, а летом здесь зима. Это тоже необычно. И, наверное, время, потому что у нас здесь 6 часов разницы с домом, немного непривычно. Потому что до этого, пока мы жили в Грузии, был 1 час и 2, по-моему. А из приятностей 3 самых приятных пункта. Наверное, в первую очередь это люди. Они все доброжелательные, дружелюбные, все хотят тебе помочь. Мы очень часто просто знакомились с людьми на улице, что тоже крайне непривычно, я бы сказала. Вот. Потом второе, это, наверное, зелень в этом городе, потому что тут очень много деревьев. Они огромные просто, очень красивые. И они прям так покрывают дорогу. Ну, они, в общем, так над дорогой находятся и покрывают вот это вот небо своей... Ты украла мой плюс. Зеленой листвой. Так ты можешь использовать тоже плюс. И что еще?
Наверное, большое количество собак, потому что когда сюда прилетит наша Ева, ей будет с кем дружить. Тут много парков собачьих, и это прям для меня супер классно, потому что когда мы были в Батуми, было крайне тяжело гулять с Евой по улице, потому что, ну, по крайней мере, мы не находили прям много места для выгула. А дома у нас прямо возле дома был такой парк для собак, вот, и тут их тоже очень-очень много, и это круто. Теперь мои? Да. Ну, наверное, первое необычное — это квартальная вот эта вот структура застройки. Я просто никогда в таком не жил. Мы привыкли, что у нас дома всегда же, ну, большие пространства, какие-то поля, деревья стоят. Ну, очень много незанятого, неиспользуемого пространства. А тут все так оптимизировано. Тяжело очень потеряться, на самом деле. Я думал, что в таких городах легко потеряться. Но, Да, он же огромный. да, как оказалось, очень легко ориентироваться. Вторая необычность, наверное, это наличие черного курса доллара. Я просто не привык, я до этого не сталкивался с подобным нигде. Ну, или, может, так мы об этом не знаем. Ну да. Третье, это может показаться, телефон, по-моему, подупал. Ой! Третье, это, наверное, пицца. Очень странно, что я такой пункт ввожу. Но на самом деле тут просто пицца, она не похожа ни на какую пиццу, которую я ел. Она абсолютно не такая, как у нас дома. Тут пицца, как правило, вообще редко Домашняя бывает с соусами. какая-то. Это чаще сыр, овощи, очень много сыра, овощи. Очень много овощей. Да, причем очень много пицц именно вегетарианских, без мяса, я имею в виду их разновидность. Да вообще, Гуэрин есть пиццерия, может, ты рассказывал в Там предыдущих столько видео. пиццы, там в меню такой выбор огромный, это капец. С ума можно сойти, там 15 минут можно просто... Выбирать, да, Да. мы так и делали, собственно. Вот, это необычности. Из хорошего, ну, тут без повторения не обойдется, это люди, правда. Мы буквально только что в очереди опять встретили венесуэльца. Он из Аргентины, студент тут. И опять так что-то поспрашивали, пообщались. Он говорит, добро пожаловать. Ну, она вот везде вот это вот преследует, что все очень Доброжелательность, Да. доброжелательность, да, и там прям просто отовсюду чувствуется, это так приятно. И чувствуешь себя в безопасности такой, комфорте. Да. Второе приятное — это перелеты внутри страны. Не везде. Я знаю, что, например, на гору Фицрой, туда, например, дорогие билеты относительно. Но вообще перелеты внутри страны очень простые, дешевые. Слетать на Игуасу, водопады, это чудо света, стоит 8 тысяч песо, что ты там прикрепишь. Сколько это там сейчас, не знаю, долларов, рублях. 8 тысяч песо, что, ну, копейки на человека. То есть туда-обратно 16 тысяч, это вообще... Да. Сейчас третье достоинство, да, надо еще? Ну, это не совсем достоинство, а именно про, ну, как бы привлекательные для тебя особенности. Привлекательные Ага. и непривычные. Третье — это смешение культур в том смысле, что архитектура, районы, тут есть еврейский район, точнее квартал, есть китайский квартал. Каждый район города, если взять их по отдельности, они очень разные. Если микроцентр и Реколета — это такие высотки с Пуэрто-Мадеро, офисные здания или просто европейские высокие здания, то, например, вот где мы живем, на границе Палермо, Альмагро и Вилла Креспо, это наоборот такое все низенькое, максимум сколько, ну там 5-6-этажное. И вот этот контраст, он постоянно преследует, из-за чего ты постоянно гуляешь и не устаешь глазами. Еще каждые минут 15 обязательно наткнешься на какой-нибудь исторический памятник или это достояние архитектуры. В общем, постоянно что-то встречаешь в городе, и гулять каждый раз мне нравится, я прям наслаждаюсь. Никогда не бывает скучно. Я хотел ставить про зелень, потому что я обожаю зеленые города, но Вика сказала, поэтому решил не повторяться. Так что да, вот такие дела. Ну не ползи. Не ползи. Чё ползешь? Всем привет! Я уже выхожу попрощаться с вами. Это видео было, мне кажется, достаточно длинным и, наверное, самым спокойным на моем канале за последнее время, потому что это просто наши обычные будни. Готовка, прогулки, какие-то размышления. В целом, хочу сказать огромное спасибо для начала всем вам. Во-первых, нас уже 1000, даже больше.
И мне безумно приятно общаться с вами в сообществе, в комментариях. Я читаю все комментарии, стараюсь на все отвечать. Вот, спасибо вам большое за это. Что дальше? Мы планируем путешествовать. Как только будет получаться, мы будем обязательно отправляться в новые путешествия, открывать новые места, новые впечатления. Я хочу снять видео, я даже писала в сообществе на самом-то деле, хочу снять видео, там, где мы будем пробовать исключительно аргентинскую еду, аргентинскую кухню. Вот, если у вас есть еще какие-то идеи, вы можете оставить их под этим видео, чтобы я могла посмотреть, почитать. Мы здесь уже практически полгода, это почти такое же время, которое мы провели в Грузии, и в целом мы уже привыкли к стране, к этой культуре, вообще в целом, просто как-то складывается уже определенная картинка. Вот, есть чем поделиться, и могла бы сделать еще отдельное видео по Аргентине, по Буэнос-Айресу. Еще из событий у меня скоро день рождения, и это уже второй год, который я праздную вдали от дома, но, тем не менее, я уверена, что он будет замечательный, с отличными эмоциями, с теплыми поздравлениями, потому что у меня есть мои близкие люди, моя семья, вы. В общем, это все очень здорово, и я просто трепетно жду этого дня, думаю, что он пройдет замечательно. Вот. Вам еще раз огромное-огромное спасибо за всю вашу активность. Если у вас есть какие-то идеи для видео, может, какие-то специфичные темы или, может, побольше разговорных видео, дайте знать в комментариях, я все обязательно почитаю и постараюсь делать контент, который вам было бы интересно смотреть. Вот. Ну и, конечно, делать то, что нравится мне, потому что такова моя суть. Спасибо вам большое за все. И надеюсь, вам понравилось это видео. До встречи!